Сегодня ребята собрались для того, чтобы помериться силами в пляжном футболе между командами черкасских школ и недоборств. По бокс, кикбоксинг, кудо, боевое самбо и другие. Ребята привыкли драться все. Кто, кто боевой самбо, кто бокс, кто кикбоксингом занимается, кто борьбой занимается. Привыкли драться. Решили чуть разрядить обстановку, тем более лето пора хорошая и есть возможность побегать в футбол. Показать, что мы можем не только драться, а еще и забивать мячи. Сегодня участвуют 6 команд. Это, я уже говорил, бокс, кикбоксинг, кудо, боевое самбо. Есть гости со смелы. Вот. Но в основном это черкасские команды. Ну вот мы как бы ну, играем лояльно, потому что скоро начало сезона, соревнования. Так бы договоренность такая устная есть. Играть мягенько, не ломать друг друга, как говорят. То есть, э, друг друга жалеем, поэтому вон малыши играли по 15 лет, в принципе взрослым да, достойную конкуренцию с, с, это самое сложили. Поэтому пока пока прецедента нет, чтобы чтоб еще выбирать по весам. Кудо восточный вид смешанных единоборств. Основатель его Адзума Такаши, он решил соединить самые эффективные техники в борьбе, в ударной технике, в борьба в стойке, в партере, броски, болевые, удушающие. Взял немножко оттуда, немножко оттуда, и как бы у него получилось аккумулировать такую хорошую боевую технику, которая как и на соревнованиях показывает ну, красочные бои, так и в реальной жизни очень помогает. Поддерживают из таких конкретных партнеров, это магазин Спортландия, фотопечать Акфа, это вода Живун, в принципе, разыгрываем за первое место 100 литров воды в спортзал. Вот, за второе место 60 литров воды, ну и третье, соответственно, 40. С недавних пор Спортландия Черкасы поддерживает все активные спортивные мероприятия, публичные мероприятия, которые проходят в Черкасах. Ну, мы очень хорошо понимаем, что здоровье нашего поколения – это будущее нашей страны. Поэтому мы всячески пытаемся поддерживать такие публичные, открытые спортивные мероприятия. И в этот раз не исключение. В этот раз и в этот раз не исключение. Сашу я знаю достаточно давно. Он обратился с просьбой поддержать это мероприятие, и мы, конечно же, откликнулись. Поэтому сегодня мы дарим всем свидетелям, болельщикам, всем отдыхающим этого пляжного комплекса ⁇ Живчик ⁇ 100 гривен в подарок на покупку, которую люди могут потратить в нашем магазине, купив любой товар. Это и спортивный инвентарь, и одежда, и обувь, и, и, и тренажеры, и велосипеды. В общем, все что, все, что есть в нашем магазине, используя эти подарочные бонусы. Кроме всего прочего, мы учредили призы для команд участников и непосредственно для самих членов команд. Тоже поощрительные призы. Все это будет по итогам этого турнира озвучено и вручено. Ребята занимают много призовых мест, участвуют у нас не только по кудо, по нашему виду спорта, участвуют в смеж смежных видах спорта по рукопашному бою, по кикбоксингу некоторые ребята ездят, занимают призовые первые места на чемпионатах Украины. И ребят ну, остальные ну, как бы с нами считаются. Ну, не, не обращались к властям по той причине что во первых это пробное мероприятие вот это раз во вторых как бы и так хватало как бы и возможностей и сил все это провести и не было никаких президентов которые бы мешали бы это все сделать вот. а есть я уверен что если бы какие-то были причины либо обратиться, либо какие-то сложности, то, я думаю, надеюсь, что власти бы поддержали нас. Потому что это, в принципе, надо, ну, надо для всех, для каждого, для каждого ребенка. Поддержки большой нет. То есть как бы все на, на энтузиазме в данный момент, ну, как сейчас в большинстве видов спорта.